Здравствуйте, мои друзья! Сегодня мы с вами приготовим очень вкусный яблочный пирог. Он получается как торт и готовится очень просто. Прежде всего нам нужно приготовить начинку. 4 больших яблока у меня, вес их составляет примерно 800 граммов. Очищаем от кожуры, удаляем сердцевину с семечками и нарезаем вот такие достаточно крупные кубики яблоки. На сковородке разогреваем 10 граммов сливочного масла, добавляем наши нарезанные на кубики яблоки. Также мы добавляем 2 столовые ложки сахара и 2 столовые ложки лимонного сока. И на огне выше среднего тушим яблоки, все время помешивая до полного испарения жидкости. Яблоки должны стать мягкими, но не превращаться в кашу. Посмотрите, у меня времени это заняло примерно 12 минут. Перекладываем яблоки на плоское блюдо, чтобы они побыстрее остыли. Пошаговый рецепт и в граммах, и в стаканах вы сможете прочитать под видео. Пока яблоки остывают, приготовим тесто. Для него нам понадобится 200 граммов мягкого сливочного масла, 100 граммов сахара, 10 граммов ванильного сахара, щепотка соли. Все перемешиваем, просто лопаточкой или ложкой. Также нам понадобится 4 желтка. Предварительно я 4 яйца разделила на желтки и белки. Желтки идут в тесто, а белки в меренгу. Все перемешиваем. Баночка сметаны 200 грамм, у меня 15%. Тоже все перемешиваем до однородности. Это наши жидкие компоненты. Сухие компоненты. 220 граммов мука, 10 граммов разрыхлителя. Просеиваем сухие компоненты в миску с жидкими компонентами и лопаточкой замешиваем тесто. Оно получается достаточно густым. Форма у меня разъемная, диаметром 26 сантиметров. И дно и бока я выстелила пекарской бумагой. Выкладываем тесто и разравниваем его ровным слоем. Друзья мои, если вам нравится видео, ставьте лайк. Это поможет продвижению видео. Его увидит большее количество зрителей. Остывшую начинку выкладываем на тесто ровным слоем. Посмотрите, какие красивые у нас яблочные кубики получились. И ложкой немножко вдавливаем начинку в тесто. Духовка у меня заранее разогрета на 180 градусов, режим вверх-вниз. Будем печь наш пирог 30-35 минут. За 10 минут до конца выпекания приготовим меренгу. 4 белка взбиваем на средних оборотах миксера с щепоткой соли до появления пивной пены, после чего увеличиваем скорость миксера и всыпаем несколько приемов 100 граммов сахара. Нам нужно взбить меренгу до устойчивых пиков. Время взбивания зависит от мощности вашего миксера. Посмотрите, какая у нас меренга получилась. Если перевернуть миску, она у нас не вываливается. Прошло 35 минут в моей духовке. Достаем пирог и выкладываем на него меренгу. Духовку не выключаем. Меренгу выкладываем, не доходя до бортиков, где-то полсантиметра, потому что при выпечке она увеличится в объеме и может прилипнуть к бортикам. Нам этого не нужно. Ровным слоем все выкладываем и ложкой, тыльной стороной ложки, рисуем вот такие холмики для красоты. Отправляем назад в духовку еще на 15-20 минут. В моей духовке пирог пекся с меренгой 20 минут. Даем ему остыть в форме, после чего убираем форму, убираем пекарскую бумагу, выкладываем на блюдо. Сейчас мы его будем разрезать и пробовать. Посмотрите, какой он красивый. Посмотрите на эти капельки. Они как бриллиантики украшают меренгу. Посмотрите, какой кусочек в разрезе. Ну, чем не торт? Ну что, будем пробовать. Он такой мягкий. Друзья мои, это фантастически вкусно. Мягкий бисквит, сочная с кислинкой начинка и воздушный меренговый крем. Приготовьте.